Вітаю вас, шановні телеглядачі, в студії Оксана Гебрич, і ви дивитеся програму соціальні пріоритети. Перед тим як до нашої студії завітає гість, пропоную переглянути невеличкий відеоролик про шкідливий вплив алкоголю. Коли алкоголь потрапляє у кров. Сиди злипаються, у крові утворюються тромби, які намертво закупорюють мікрокапіляри. Капіляри роздуваються і лопаються. У разі вживання 100 грамів горілки назавжди і безповоротно гинуть кілька тисяч клітин мозку. Від кожного застіля десятки тисяч. Мертві клітини мозку виводяться з сачею наступного дня. Бережи себе, живи Тверезо! Жахлива, правда, змушує замислитися. А зараз, як і обіцяли, ми зустрічаємо гостя нашої студії, і це Павло Коваль, представник всеукраїнського громадського руху Твереза Україна у місті Житомирі, координатор громадського руху Тверезий Житомир. І як ви вже, мабуть, здогадалися, шановні телеглядачі, в нашій сьогоднішній програмі ми обговорюємо тему алкоголю. Пале. От така проблема сьогодні вона дійсно актуальна для України і для Житомирщини? Вона очень актуальна для, для України, тому що я, я б так сказал, что это я так сказав, що це проблема національної безпеки, проблема виживання українського народу. Всі Всімірна організація здравоохраніння определила порог. употребление алкоголя в литрах абсолютного спирта на душу населения, за которым начинается генетическое вымирание нации. Это 8 литров на душу населения в год. У нас в Украине на сегодняшний день около 18 литров, то есть более чем в 2,5 раза больше. И по информации ВОЗ, на протяжении 3-4 поколений, если такой уровень сохранится, то на территории этой страны будет проживать титульная нация не это, то есть не украинцы. Да? мы станем вторыми индейцами. А как мы в свете, вот Мы в свете, мы в свете, в мире мы входим в первую пятерку стран, употребляющих алкоголь. Два года назад была статистика, по этой статистике на первом месте была такая страна, как Молдавия, за ней Россия и на третьем месте Украина. Но так как в, в России очень большие делаются дела в направлении отрезвления общества, За це дело вже власть взялась, виділяються деньги для таких общественных організацій, як моя. Е, удалось на 30% за два роки снизить употребление алкоголю до 15 літрів. Тобто ми йдемо одразу за Молдавією. Це якісь такі шляхи, які потребують великих капіталовкладень? Чи це і просітницька робота, така в нас? Е, Эта работа не требует больших финансовых вливаний, она требует просто специалистов, кадров, которые могли бы вести эту работу. На сегодняшний день в России этих специалистов в, до в достаточном количестве, они могут просто в каждую школу приходить. В Украине этих специалистов не так много, но их становится все больше и больше. Да? Для сравнения, 300 общественных организаций, по трезвости в России у нас около 10-15 общественных организаций и как, каким методом работы, э, с помощью какого метода. Метод называется метод пресса. То есть снача, э, снизу изменяют убеждения людей с помощью СМИ, с помощью введения уроков трезвости в школе, с помощью э, выпуска специальной литературы, а сверху власть изменяет законы. И все, эффективные законы. Сначала ограничивают ночную торговлю, потом выставляют возраст 21 год и так далее. Ну, эти законы. А наскільки в нашій державі я маю на увазі, наскільки влада от усвідомлює глобальність проблеми алкоголізму на сьогоднішній день? По, мої, по моєї інформації, в В Верховной Раде есть только несколько человек, которые действительно разбираются в вопросе. Для сравнения, в России трезвое лобби составляет 70 человек. Это люди, которые вот бились за закон по пиву для того, чтобы сделать пиво алкогольным изделием. Все-таки получилось. На сегодняшний день пиво в Украине является без неалкогольным изделием. То есть его можно продавать в ларьке вместе с соком, с молоком и так далее, с водой минеральной. А в Україні дуже мало таких людей вони є. Так скажу. А що у вас особисто спонукало очолити організацію? Ну знаєте, не секрет, що існує стереотип, ніби подібні організації, очолюють люди, які мали раніше. Ну, якщо там організація з боротьби з алкоголізмом, то колишні алкоголіки, там з наркоманії, колишні наркомани. Це не про вас. Я розумію, що ви говорите, у нас. производители алкоголя, алкогольная мафия убивает людям такой стереотип. Если человек не употребляет алкоголь, либо это больной, либо это сектант, либо это бывший алкоголик, ну в крайнем случае шпион. Да, эти времена прошли. На сегодняшний день информации в интернете правды по алкоголю достаточно. И люди, которые становятся трезвыми, как я, это люди, которые узнали правду про алкоголь, узнали, что их с рождения просто производители алкоголя обманывали с помощью внедрения в голову так называемой теории культурного и умеренного употребления. Они перестали быть, не захотели быть обманутыми, а захотели быть нормальными, трезвомыслящими людьми. Перестали употреблять. Як ви вже згадували, що є люди, які говорять про культуру помірного вживання алкоголю. Ви особисто вірите в те, що є якісь допустимі межі? Понимаєте, в житті чоловіка не существують віші, котрі наділить міри невозможно. Невозможно в міру вбивати, невозможно в міру воровати, невозможно в міру употребляти наркотичні вічества. Алкоголь является наркотическим веществом, но про это все почему-то забыли. И стоит отметить и разобраться в том, как же такая плачевная ситуация по отношению к алкоголю сложилась у нас в стране. Почему наша страна спевается, деградирует почему молодежь ходит с этими бутылками значит до середины 50-х годов советский союз и украина конкретно был самой трезвой страной европы на уровне с норвегией если мы с вами вспомним наших бабушек прабабушек мы вспомним они либо вообще не употребляли алкоголь либо очень редко в ритуальных целях. Не праздновали ни 8 марта, ни Новый год, ни какие там 23 февраля или каждый день, да, не праздновали. Как же такая ситуация случилась? После смерти Сталина в середине 50-х годов Хрущев, который пришел к власти, понял, что нужно каким-то образом вытягивать с людей деньги. Лучшим способом это был алкоголь. Начали, начали плановую экономику внедрять пятилетки, может вы помните. И э, начали планировать пьяные деньги, начали э, производить больше алкоголя. Но человеку в рот ты его заливать этот алкоголь не будешь. Надо как-то убедить, чтобы он сам шел и за свои кровные заработанные деньги его покупал. Начали внедрять теорию культурного и умеренного употребления. Если до этого было по алкоголю два варианта, как и по другим наркотикам, Котиком, как по табаку, либо человек употребляет, либо не употребляет. Не бывает культурно и умеренно курящего или колющего человека. То в середине 50-х годов начали строить институты с учеными, начали доказывать, что есть какие-то безопасные меры в алкоголе, начали спорить, какое изделие лучше, что есть качественное, что есть некачественное. И в течение 20 лет получилось вбить эту теорию в голову. Но они сказали, что эта теория, она якобы направлена на борьбу с пьянством, с алкоголизмом. Что если всех пьяниц вылечить, так скажем, а других людей учить пить культурно и умеренно, то все будет в стране хорошо. Это на самом деле бред, и любой человек понимает, что если расстрелять или вылечить алкоголиков, а рекламу оставить и магазины, новые появятся. Да? То есть бороться с пьянством, с алкоголизмом бесполезно. И смотрите, в конце 50-х всего было в Советском Союзе на учете полмиллиона алкоголиков до того как эту теорию про меру начали убивать людям в голову а потом когда ее через 20 лет уже вбили в голову в начале 80-х, было уже 5,5 миллионов алкоголиков. То есть на кого она направлена? Она направлена в первую очередь на людей, на, на то, чтобы людей спать. На детей она направлена. Она не работает на алкоголь, то есть учить пить культурно и умеренно алкоголика, это бесполезно, вы знаете. Если он один раз выпьет, будет то же самое, что было до. Да. Культурно умеренно пьющего человека тоже Зачем ему рассказывать певмеру, он и так это делает. На Новый год, на 8 марта. Значит, на кого это все направлено? Разговоры про качественное вино, про меру. Про не знаю, там, про коньяки французькі направлені на трезвих дітей наших з вами. А зачем? Для того щоб їх заставити починати Вот и все. Якщо ми вже з вами згадали історію, то пройшов час і був введений сухий закон. На вашу думку, чи правильно він уводився в нас? Одаження ну, цукрі, любая проблема просто ограниченням или запретом не решается. Нужны комплексные меры, это меры, про которые я говорил. Сначала просвещать людей, рассказывать, почему им это запрещают, а потом запрещать. И примеры такому, такому есть. В 2014 году, мало кто знает, даже историки не знают, с 14 по 25 год был у нас в, сначала в Российской империи, а потом в Советском Союзе, был полноценный сухой закон. Употребление составляло 0,2 литра. Практически сухой закон. А Горбачевский, вот это вы, вы сказали, это не сухой закон. Это просто ограничение. В 2,5 раза меньше стали выпускать алкоголя. С убеждениями практически никак не работали. В 1988 году его отменили сухой закон, и люди также начали употреблять. Павле, ваша организация «Тверезый Житомир» и вы, как представник всеукраинской организации «Тверезая Украина», на что направляете свою работу, в каком русле работаете? В каком русле? Надо понять нам всем, что такое борьба за трезвость. Значит, борьба за трезвость – это люди, которые борются за трезвость, их не интересуют пьяницы и алкоголики. Это не их контингент. Вся их работа не направлена на этих людей. А она направлена на кого? Направлена на детей, которые еще не успели начать употреблять эти вещества, алкоголь конкретно, и на культурно и умеренно пьющих людей, так называемых. Хотя тяжело определить, кто это так что лучше а попередать, чем потом начать. Да, да, системы. да. Надо, чтобы человек не начал, а тот, что начал, и способен понять эту информацию, вот информацию, которая изложена в такой книжке, про что учить реклама. Эту книжку можно заказать у меня в группе ВКонтакте, творя за и по символической цене, и разобраться в теории трезвости. Способен понять это он станет на путь естественной трезвости. И трезвость – это же естественное состояние человека. Все рождаются трезвыми. Так а зачем его начинать употреблять? Тоже непонятно. Да? А какие заходы вы проводите? Какие заходы? Значит, 25 лекций я прочитал лично в учебных заведениях города, в средних учебных заведениях, в школах, по науке с То есть все, чем мы занимаемся, основано на научной базе. Вот наука называется она собриология. Если вы в интернете ведете это слово, вы сможете ознакомиться с этой наукой. Это наука о способах отрезвления общества. Как сделать так, чтобы в обществе люди сами по себе перестали употреблять алкоголь и другие наркотики. Не заставить, а сами. И по этой науке я прочитал 25 лекций. Провели огромное количество информационных акций. Мы в парке на 8 марта, 9 мая в честь Дня Победы, марш плюс... символічну інформаційну акцію возле монумента слави. Ми провели. Ми провели 1 мая акцію Молодь вибирає тверезість, яка була освічена каналами Сіті на всю Україну. Потім ми ведемо роботу проспросвітницьку на українській мові з допомогою літератури. Ми роздаємо газети общественної організації «Трезва України, брошури, листовки і так далі. Готуємо свій сайт, який через 2-3 тижні, я думаю, стартує, поки тільки група ВКонтакті «Трезвий Житомир є. Сайта, поки нету в время. Вот час. От зараз в державі проходить Євро 2012. Реклама йде пиво, яке там і заряджає енергію, і спрагу Потому задовольняє. так. І все ж таки, як ви ставитесь до цього? Нужно понимать, вы не бы стало брендом. Я вам так. скажу так. Я мы были на відкритті фанзони, і те, що я там увидел, мене глубоко шокирувало. У нас власті плачуть про дитячий алкоголізм, е много розгадують об этом, но не то, что ничто ничего не делают. Они просто делают, чтобы этого детского алкоголизма было ещё больше. Что я там увидел? Я увидел 30 ларьков по продаже пива и один ларёк По продаже еды, сладкую вату там не продавали, соки для детей там не продавали. И насчет пива. На пиво, дорогие телезрители, является самым токсическим и социально опасным изделием. Почему социально опасным? Потому что все дети начинают с пива и с других слабоалко... Да, слабоалкогольных изделий. Ни один ребенок не начинает с водки, с коньяка, потому что будет рвотный рефлекс на, на коньяк и на водку. А на пиво нет рвотного рефлекса даже у младенцев. Почему самый токсический алкогольный, самый токсический? Потому что в состав пива входит не только этиловый спирт, наркотическое вещество, а и входят высшие спирты, пропиловый, бутиловый, амиловый спирт процессе брожения, которые выделяются, это спирты, которые входят в состав клеев, стеклоочистителей, красок, тормозных жидкостей. Это спирты, которые обладают большим, наркотизирующим эффектом большим. И вот поэтому быстрее люди присаживаются на это пиво. В состав пива также входит изоморфин, аналог действующего вещества морфин, такого как входит в нелегальный наркотик героин. Но про это производители пива нам забывают почему-то напомнить и написать. А они пытаются вбить в голову, у них это получается, что спорт без пива невозможен, футбол смотришь. В'язьмі пиво, і у них це получається. І люди запрограмовані етай рекламою подряд, яка йде по 15 минут по 20, Просто йдуть і як зомбі покупають ізділі. Я пропоную продовжити нашу розмову. Буквально за хвилинку. Ви надали нам відео, як впливає пиво на організм чоловічий і жіночий. Пропоную переглянути. Хорошо, посидіти з мужиками. Попить пиво, поболтать о своем, мужском. За разговорами не замечаешь, как на бедрах и на талии появляется лишний жир, как голос становится тоньше, а грудь больше. Фитоэстрогены, содержащиеся в пиве, подавляют мужское начало и понижают интерес к женщинам. Пиво уменьшает выработку мужских гормонов и приводит к импотенции. себя хорошо посидеть поболтать с подружками обсудить новости посплетничать за разговорами не замечаешь как становятся шире плечи голос грубеет а над верхней губой появляются усы организм начинает работать по мужскому типу фитоэстрогены содержащиеся в пиве подавляют выработку женских гормонов Береги себе. Павле, от такі ролики, по суті, ну дивишся і стає жахливо. Ви я та, впевнена, що під час лекцій або роботи із молоддю демонструєте їм отаке відео. Як вони сприймаються? Дуже е, впечатлені, тому що таке по телевізору не побачиш. і особливо впечатлені дівчинки. Стоит отметить такую тему. Мы вот с вами говорим про генетическое вырождение. Мы с вами говорим, что 30%, по данным Министерства здравоохранения, 30% детей рождаются на сегодняшний день в Украине с умственными или с физическими отклонениями. А почему же происходит это так? Хотел бы сказать про влияние алкоголя на организм женщины. Мужчина, который употребляет алкоголь, он вредит в основном себе. Он плохой пример подает собственным детям, родственникам, разрушает свой мозг, как вы видели, да, потому что алкоголь влияет в первую очередь на мозг, а не на печень, как нам пытаются вбить. Но женщина еще больше на организм женщины влияет. Почему? Потому что клетки мужского организма сперматозоиды, которые отвечают за размножение, они обновляются раз в три месяца. И если мужчина знает всю эту информацию, три месяца может потерпеть, у него эти клетки полностью обновлятся, и он высокая вероятность, что родит нормальных детей. Женщина, запомните, дорогие телезрители, напрочь лишена, лишена такого преимущества. Половые клетки под названием женские половые клетки, яйцеклетки данной женщине один раз и на всю жизнь, еще до ее рождения. И каждый глоток алкоголя – это удар по здоровью собственных детей. детей. И нет никакой гарантии, что глоток шампанского, который вы употребили раз в жизни на собственный выпуск, не скажется вам неполноценным ребенком, через 10-15 лет. Алкоголь является универсальным растворителем, и он в крови находится только несколько дней, но в половых органах и в мозге человека он находится от 20 дней до 70 дней. И все, эти, все это время свое токсическое воздействие сказывается, да, его токсическое воздействие. И дорогие девушки, если у вас, не дай бог, родится ненормальный ребенок, не надо винить Чернобыль. Не надо винить екологічну ситуацію, надо в першу чергу винить свій образ життя. і ще, якщо ну, можливо, це також страшно звучить, ця фраза, що якщо чоловічий алкоголізм, ну якось в суспільстві ну, навіть не звикли, це страшно звучить. Я вже кажу, знову повторююсь, але якось сприймають, ну, знаєте, як не таке страшне явище, як жіночий алкоголізм. І відмічають багато людей, що з останніми роками. Жінок, які вживають алкоголь, набагато побільшало, це дійсно так. Жіночий алкоголіст сьогодні став такою глобальною проблемою. розумієте, в початку 90-х, коли продажа алкоголю була розрішена, розрішено було продавати алкоголь всім, кому не лень. Если была раньше монополия государственная в Советском Союзе, то с начала 90-х уже можно было продавать всем частным предпринимателям. Они поняли, что есть свободная ниша, где можно заработать большие доходы. Это женщины и дети насчет женщин. Еще сто лет назад, если женщина употребляла алкоголь, даже по праздникам или, не дай бог, курила, это единственное свидетельствовало однозначно про ее древнейшую профессию. Сейчас это не так. Сейчас женщины употребляют на уровне с мужчинами. Почему? Потому что над этим поработали производители алкоголя. Они придумали всякие разные коктейли, женские, в красивых баночках, они начали рассказывать, что это модно, если ты там с подружкой шампанского выпьешь и так далее. Втянули, женщин просто втянули последних 20 лет в употребление алкоголя. А наши с вами предки знали, что этого делать нельзя. Мусульмане это прекрасно знают, что женщине категорически запрещено употреблять алкоголь. Потому что каждый глоток, как я сказал, это удар по собственным детям. Ну і мабуть жінка, яка вживає алкоголь, вже у вихованні дітей своїх не навчить їх тверезому життю, я так думаю. не тільки жінка, не тільки жінка, але й мужчина. Я зараз скажу таку парадоксальну річ. Якщо чоловік способ зрозуміти, то он способен зняти і стати трезвом в ближайше время. Умеренное культурное употребление алкоголя в тысячу раз хуже пьянства и алкоголизма. Почему? Потому что если ребенок идет и смотрит, что валяется дядя Вася с бутылкой пива или еще, у него формируется негативное отношение к алкоголю. И он думает, какая дрянь этот алкоголь. А если ребеночек сидит за столом на Новый год, родители одеты красиво пьют по чуть-чуть красивое красное вино или другие растворы алкогольные, то у него положительное формируется убеждение. И он не понимает, почему родители говорят, что пить плохо, а сами это делают. И не только женщина, но и папа, мужчина не может, если он не является трезвым человеком, он не может воспитать в трезвости своего ребенка. У Нас буквально кілька хвилин залишилось до завершення нашої розмови. Я думаю, у вас є що сказати ще нашим глядачам. Так, да, я хочу сказати то, що кожен батько об'язаний задати собі питання, хочу ли я, щоб мої діти употребляли алкоголь? И второй вопрос, который обязан задать родитель: захочет ли мой ребенок его начать употреблять, смотря на меня, как я это делаю культурно, умеренно и по праздникам. Закончить я хочу таким стихом прочитать э стих. Это кто на лавочке допоздна сидит, это кто под окнами громко говорит, оставляя по утру окурки и плевки, разбитые бутылки и горы, шелухи. Кто нужду справляет в близлежащие кусты? Чьи пустые разговоры матами густы? Кто не удовлетворяется порцией одной? Кто потом нуждается в дополнительной? Нет, это не алкаш опухший, это ты культурно пьющий. Кто виновник смерти в ДТП? Кто тиран и деспот в собственной семье? Кто табачным дымом окуривает всех, у кого трезвость вызывает смех? Нет, это не алкаш, не алкаш опухший, это ты культурно пьющий». Ти ухиляючийся сім строкам, побіждений ні одним пороком, то за здрав'я і дам. Ні, це не Алкаш, а Пухший, це ти культурно п'ющий. Страшно, але по суті, це перетворюється в наші реалії. Так, на жаль. На жаль. Павло, дякуємо за цю розмову. А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні гостем програми був представник всеукраїнської організації Твереза Україна в місті Житомирі. Керівник громадского руху Тверезий Житомир Павло Коваль. Ми ж прощаємося і до наступних зустрічей в эфире. Нам все добре.